счастья, султан, днем рождения, и свадьба, и все вместе. Поздравляю. Красавчик наш. Поздравляю тебя, сынок, с днем рождения. Будь счастлив, чтобы у тебя все в семье было хорошо всегда. Аминь. Спасибо. Вот видишь, один день все вместе. С днем рождения и днем свадьбы. Поздравляю. Желаю простого семейного человеческого счастья. Аминь. Здравствуйте, счастья, удачи, семейной жизни, слушай, самое наилучшее, участвуй. Спасибо вам. Все. Я хочу пожелать своему младшему брату, родной братишке, единственный, чтобы у него все было хорошо, чтобы взаимопонимание было между мужем. Это основное. Остальное все ерунда, все с его женой, все наживное. Потому что они друг друга понимали и никогда не знали бед. И даже если эти беды будут, чтобы спокойно их преодолевали вместе и сообща. Это я брат пожелаю всего хорошего, чтобы все было хорошо. Спасибо. Я султану желаю, конечно же, самое главное, крепкого здоровья. Поздравляю его с днем рождения. Спасибо. С днем рождения его семьи. Самое главное теперь его жизни. Взаимопонимание. Что еще можно? Уважение. Нет, побольше. Второй же я живу. Не надо ему второй жизнь. Не надо ему второй жизнь. Хватит одной. Нет, не посмотрим. Мы с Нарипаской все будем вот так держать. Я ему все пожелала уже. Все, спасибо, спасибо. Хочу пожелать тебе главное семейного счастья, чтобы много-много у тебя детишек было, любви в вашей семье, и чтобы вместе состарились, чтобы всегда жили и за мир дружно и не ссорились. Аминь, аминь, спасибо.